Вот такой салют должен быть на свадьбе. Салют на свадьбе, как у нас на дне города. День Победы. Как у нас на дне города. На день Победы. Так здесь круче, чем на день. Да, круче. Все-таки не зря мы немцев победили. Знал? Как не салют. Ну, вообще шикарно. Офигеть. Себе. Какой там день города? Офигеть, блин. У меня в объектив не помещается. Просто пипец. Офигеть, просто вообще я в шоке, блин. Все что ли? Все что ли? Весь салют? Офигеть. Он взорвалась, ну. И посыпались тут какие-то банки на нас. Ну ладно, пойдем.